Сегодня, на самом деле, апогей программы наставничества, который для меня является еще и очной встречей с моей наставляемой, да, потому что ковид внес ограничения в наше общение, и мы до этого момента не встречались очно. Для меня программа наставничества заканчивается не сегодня, не здесь и не сейчас, она продолжается. То есть это для меня наставничество это жизнь моя, да, потому что я привык не только брать знания и навыки и умения, но и делиться ими. Поэтому и в своей работе, и в своей жизни я применяю элементы наставничества везде. Но конкретно про текущий момент времени для меня очень важно те результаты, которые добьется тот человек, которого я наставляю. В данный момент Эльза для меня сделала огромный прогресс в сфере фокусировки на каких-то знаниях, создания проектов. У нее был запрос на предпринимательскую активность, и мы с ней в совместной работе смогли найти ту узловую точку, от которой она сможет реализовывать проекты именно в сфере предпринимательства. Да, и для нее это является драйвом. Поэтому программа наставничества, которая вот благодаря и мастерской управления Сенеж, благодаря клубу победителей лидеров России Эльбрус, членом которого я являюсь, да, и программа, которая сегодня здесь проходит, это при поддержке клуба. И Россия страна возможностей, дает возможность многим не только почувствовать себя наставляемыми, но и почувствовать себя наставниками, да, и умение быть на обоих сторонах вот этого процесса является, наверное, очень классным и уникальным преимуществом того человека, который проходит через эту программу. Ну, я бы сказал, даже не практически, а постоянно мы проходили в онлайне, но поначалу нам казалось, что это будет ограничивать и вносить какую-то сумятицу и непредсказуемость в наш элемент работы, да, но с другой стороны, так как и весь мир перешел в онлайн в прошлом году из-за пандемии, так и мы перешли в онлайн. А с учетом того, что Эльза находилась в другом конце, в другом регионе нашей страны, это Калининград, а я в сферу и в силу своей работы перемещаюсь не только по России, но и по миру везде, как раз онлайн-формат дал возможность нам чаще общаться. Вместо раз в месяц или раз в 2 недели мы могли созвониться в любое время. Я выходил на связь с Эльзой из Петропавловска-Камчатского, с Камчатки, да, и из Соединенных Штатов Америки, например, и из Греции, и из того же Калининграда, несмотря на то, что она находилась там же. И вот эта вот возможность общения, которая не прерывается не подчас каких-то расписаний, не подчас каких-то территориальных ограничений или барьеров, позволяет двигаться быстрее к достижению целей. И поэтому за эту сжатую программу, которая в связи с ковидом и так далее уменьшилась, еще чуть ужалась, мы смогли сделать очень многое. И мне хочется добавить, что инструментарий, который дает вот программа, и в том числе в сфере общения, с учетом того, что это не просто общение между наставником и наставляемым, но еще и лекции, еще и материалы, которые даются, и задания, которые даются, то есть позволяет прокачаться как раз на тему того, чтобы онлайн-формат не выбивал из колеи. И вот сегодня, находясь здесь и впервые увидев вживую, мы не чувствуем себя чужими, мы не чувствуем себя ограниченными или находящимися под ограничениями тех онлайн-событий, которые происходили, мы чувствуем себя в темпе, который позволяет нам решать те задачи, которые мы перед собой ставим, еще быстрее, еще круче и достигать лучших результатов. Вопрос, который вы сейчас мне задали, он на устах у моей наставляемой Эльзы уже, наверное, несколько месяцев, потому что для нее сама программа — это изменение ее формата внутренней жизни, внутренней работы и движения вперед. И, конечно же, ей не хочется останавливаться на достигнутом, на полпути или на четверти шага, или там на каком-то другом проценте ее пути в рамках проекта. И поэтому мы с ней договорились о том, что этот проект, который она начинает и делает, это не только ограничения, которые вводятся программой по времени, это будет продолжением ее жизненного пути и моего жизненного пути тоже. И для меня результат, который она добивается в рамках программы и после нее, будет являться важнейшим, потому что я считаю, что мы сможем двигаться вместе, и я могу ей помогать не только в рамках вот этого проекта и в рамках проекта программы наставничества, но и в жизни в целом. Поэтому вот эти отношения, которые благодаря программе наставничества мы получаем, это отношения, которые длятся гораздо дольше, чем сама программа. Я могу сказать, что инструменты наставничества я применяю, конечно, не только, как я уже говорил, не только в работе здесь на программе, но и в работе и в жизни своей, которая у меня есть вне программы. И те инструментарии, и те моменты, которые мы получаем здесь, то есть это действительно очень крутой инструмент, который позволяет наращивать возможности и свои, и своих сотрудников, или своих коллег, или партнеров в жизни. Это очень здорово. И возможность прокачки собственных способностей, возможность
конфигурирование себя не только со стороны как бы начальника или руководителя компании, но и как со стороны наставника, новые элементы, которые в этом получают, это очень здорово. Я уже не только внедряю это в своей работе или в своей жизни, я уже начал поиски пути своего наставника, путь наставника, я бы так это назвал, потому что я считаю, что через это я стал еще сильнее, еще мои компетенции прокачались. Вот, например, эмпатия, когда я мог одним взглядом понять, что у Эльзы там сейчас не до того, что она презентует на экране компьютера, да, и просто ей предложить, давай перенесем, или что случилось, и поговорить за жизнь, да, то есть, а не только говорить о как прошел проект, что ты сделала, какие узловые точки, что мы делаем дальше. Нет, мы вот, возможность превращения вот этого вот программного продукта для нее в некий человеческий визуальный ряд для меня, то есть вот эта трансформация, это очень круто. И вот прокачка soft skills, там, эмпатии и так далее, это тоже очень крутой инструмент. Поэтому для меня программа является основой моего дальнейшего роста внутреннего и внешнего.